Здравствуйте, меня зовут Крупко Дмитрий Владимирович, 85-го года рождения, 20 -го марта. Сейчас нахожусь в киевском СИЗО номер 13. Прибыл сюда ну, с большим трудом, честно говоря, через решение суда Печерского районного города Киева. Потому что очень сложно было с 58-й выехать. Ну, естественно, я подозреваю, и есть у меня основания подозревать в том, что они могут туда выехать администрацию ЗВК-58, потому что они всячески не способствовали выходу корреспонденции, всячески препятствовали в даже в тех же телефонных звонках, чтобы, чтобы просто кому-то позвонить и сообщить, что что-то у тебя случилось, например. Вот. Сейчас, сейчас, я уже на Киеве здесь нахожусь около месяца. Вот, уже немножко отошел после шока из Яславского. Вот когда, когда я приехал сюда, все, кто меня знал до, до, до этого, все как один начали говорить, что, что со мной случилось? Ну, меня никто просто не мог не мог узнать, потому что я действительно я по себе это ощущаю вот сейчас, я вижу когда разницу. Я ощущаю, что я просто морально я изменился. У меня у меня такая устой, устойчивый какой-то такой психоз, который вот еще до сих пор. Ну вот я не могу расслабиться, я не могу. У меня постоянно напряжение, у меня постоянно какие-то какие-то дикие предчувствия какой-то беды какого-то несчастья это все это все вот следствие четырех лет пребывания на звк 58 это это так это моральный аспект что касается э, всего остального э, ну по порядку э, на данный момент я как пошел, скажем, на такую негласную договоренность администрации, что я, ну, они будут отправлять мои жалобы, если я эти жалобы буду подавать именно в суд, именно в Изяславский, вот такая вот конкретная договоренность, именно в Изяславский районный суд Хмельницкой области. И в этом случае они пообещали, что мы все твои вот эти вот писульки, которые ты будешь писать, там на нас, и на нас, мы их будем отправлять. Но только если в Изяславский районный суд. Все это время я писал где-то около, ну, примерно где-то около 25 исковых заявлений подал в суд по разным вопросам. Это начиная от питания питание, обстановка, обстановка в камерах, обеспечение материальное осужденных, отопление, все, все вот эти условия, условия содержания, которые, которые на изяставе есть негативными, которые, которые есть нечеловеческими, которые не могут... Ну, я вот я подал также на Европейский суд жалобы по поводу 58 -й. еще, правда, никакого решения нет, естественно, но я, изучая аналогичные дела, я уверен, что Европейский суд все-таки в мою сторону... она в 16-м? По условиям содержания, именно конкретно, по какому фактажу отправили на Европу? Условия содержания? Расскажите ну, по порядку за условия и за отношения. Было да, и, если были или были случаи, которые связаны с тем, что вас били, избивали, там, ну, заставляли делать то, что как бы по чисто человеческим аспектам делать нельзя. Меня избивали неоднократно, это где-то ну, таких таких, скажем, ощутимых случаев где-то около пяти было. Ну, все другое, такие какие-то мелкие, там, мелкие вот эти вот их не шарпания, так сказать, я уже не беру в расчет. Есть один случай, есть, мне получилось, когда меня на карцере держали, забежали там около 20 человек в ту маленькую конурку, и начали буцать ногами, я не выдержал, начал просто кричать на, ну, в сторону коридора, потому что дверь была открыта. И один осужденный, это Марич осужденный такой, он сейчас там содержится, он на следующий день позвонил в отделение милиции и сообщил о том, что вот он слышал, что, что осужденного круга избивают, на следующий день приехала милиция. И, собственно, у меня брали, по крайней мере, у меня брали пояснение, то есть этот факт, ну, его документально можно подтвердить, что этот факт... Собственно. В каком году это было? Это 2016 год. 2016 года. Это при новоселье, да? Да, да, да. да, да, да. да И э, зафиксирован протокол из вашего допроса или опроса? Да, да, да. Протокол. Они приехали, они просто взяли пояснение, то есть заполнили этот бумажку протокол. А телесные повреждения у вас какие-то экспертизу проводили или нет? Да, какая же экспертиза? Я им показывал. Вот я непосредственно, когда общался с милицией, я им показывал вот, э, синяки на теле, ссадины на коленях у меня были, ссадины были на локтях и была ну, вот половина, правая половина лица была ну, из срапана, видно, видно, что у меня почему-то Я так понимаю, это э, а... по не перебрало пояснение, но э, дело не возбудили, да? Естественно. Мне, я Пришла, мне пришла не через Два с половиной месяца после этого мне пришла отписка обыкновенная с РУВД из Асловского, что по факту моего заявления никаких нарушений не выявлено со стороны. А вы не уносили ведомости в плане регистращий суд? Нет, на тот момент еще, ну, не, uh -huh. скажем, не был я настолько осведомлен в том, что можно, ну, не, не был я уверен просто, что это... Чего-то я добьюсь таким образом, uh -huh. поэтому и не обращался. Я знаю, вас доводили до, до самоубийства, вы пытались, э, э, собственно, еще суицида. Это, это мне, мне, честно говоря, не очень удобно об этом и говорить. Ну я, да, поверьте мне, что это очень надо. Я неоднократно, собственно говоря, тем, тем что под рукой было, и руки царапал. Хотел, хотел бы порезаться так, чтобы... Ну, были такие моменты, когда когда было совсем уж тяжело морально и психически. И, ну, были мысли. чем это было связано? Ну, с чем? С обращением, с обращением, нечеловеческим обращением со стороны администрации. В чем оно? Естественно, у всех, у всех становится сразу вопрос, в чем оно заключается. Это, это нельзя двумя с вами объяснить. Это целая политика, это целая, это, это поколениями выработанная стратегия, системная уже, которая уже не, не один десяток лет функционирует. И ее объяснить, ее описать, в принципе, можно. То есть литературный слов для этого хватит. Но понять, понять, вот я, вот рассуждая над этим вопросом, я понимаю, что простому цивильному человеку понять это будет ну, нелегко. Вот как вы И считаете, вот нам там рассказывали ряд случаев, как издевались, ну вот у меня лично, как у нормального человека, который как бы занимается криминальными справами, всем там меньше, Но ну, было такое впечатление, когда я послушал эти рассказы издевательств, что люди, которые это делают, они, наверное, больные на голову. Вот ну, что я, не... Получают э, ли эти люди, как бы, вот, я смотрю, удовольствие от того, что вот, они творят? Я думаю, да. Я думаю, что некое, некое такое -за э, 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 срок, не, не, неправильное, э, неправильное вот это вот, э, такое даже, даже кощунственное, исходя из нашего положения, собственно, ну, их положения и нашего положения, вот моего личного, э, даже кощунственным это можно назвать, они получают это удовольствие, однозначно, потому что, ну, объяснить, как это по-другому объяснить, зачем тогда это все делать. Вот смотрите, в принципе, как бы, замковая управная колония, это, значит, мое название для того, что они должны кого-то исправить. Вот скажите, вот те методы действий и условия содержания и все остальное, они могут исправить человека или наоборот, они как-то человека ну, гнетут, убивают, и он исправиться навряд ли сможет при такой ситуации. Ну, э, я немножко за эти годы в, по крайней мере, в уголовном процессе и в административном тоже. И я прекрасно понимаю, что э, законодательство Украины, на данный период времени, вот, оно не предусматривает процесса исправления или ресоциализации для осужденных по жизненному лишению свободы. То есть с нами э, работа никакая абсолютно не проводится. Но та работа, социальная, психологическая работа, которая должна проводиться с осужденными к лишению свободы, для того, чтобы умереть в тюрьме. То есть возможности э, обращения в суд тоже неоднократные по этому вопросу. Сейчас у меня, кстати, вот лежит в Конституционном суде уже жалоба на несоответствие 81 и 82 Уголовного кодекса Конституции Украины. Right. Именно по вопросу, что для нас на нас не распространяется условно-досрочное освобождение так или же как смягчение режима наказания. Да? Еще раз. На да. Конституционном суде да? Да, uh -huh. это по его примеру. Uh -huh. вот. В, в районные суды, общей юрисдикции тоже самое. Там просто выносят решение, из контекста которого видно, что я это отдельный, отдельный вообще индивидуум, который, ну, который не, не может располагать вот этими вот благами, которые распространяются на других суд. Просто, просто я уже практически ходячий труп. Я когда писал, заполнял формуляр в Европейский суд, я там долго думал, как сформулировать, потому что места мало, новый, новый формуляр. Я вот думал, как сформулировать вот хотя бы одним предложением вот свое положение нынешнее. Я его сформулировал примерно следующим образом, что в Украине пожизненное решение свободы это Фактически то же самое, что и смертная казнь, только ожидать этой смертной казни я вынужден всю жизнь. Вот так примерно я стану. Вот По поводу, хочется вернуться все-таки к 58-й колонии. Еще есть несколько э -э, документальных фактов. Я уже говорил о жалобах на условия содержания, и в частности, я обжаловываю практически все, все взыскания, которые на меня выносились на протяжении этих четырех лет. Значит, у меня уже на сегодняшний день есть два решения суда в административном порядке, которыми постановление начальника колонии ЗВК-58 об помещении меня в карцер. В одном случае на 14 э, суток, в другом случае на 13 э, суд постановил, что эти постановления являются незаконными. То есть фактически в Украинском, в украинском суде.. Это из суд, суда? Вот вчера, не вчера, 17 числом. 17 числа было заседание последнее, это дело номер 2449. 675 2449 дробь 17 это вкратце дело такое значит у меня у меня я сижу в общем на, на карцере карцер это вот это одна из чтобы не упустить просто мысль карцер это одна из уработок так называемых то есть меня просто безвылазно могут э, на, на, на изяскове, меня вот не то что могут, а меня держали. Значит, безвылазно на протяжении полугода я сидел на одиночных камерах, именно отбывая взыскание. Но это взыскание оказалось, э, по решению суда, это взыскание, одно взыскание, оказалось незаконным. Вот. То есть вы 6 и... месяцев сидели в такой камере, да, да. Суд вызнал его незаконным, да. хорошо. Да, да, да. И вот это вот э, тоже такой метод воздействия на осужденного. Он, э, ну как, как его назвать, физический он или моральный? Это способ воздействия. Ну это и ну, это катувать. Скажем, скажем, меня не бьют, меня не бьют, меня не трогают, меня даже могут, ну вот, оставить в покое, да, то есть. Я прошу фельдшера мне позовите, а меня оставили в покое до такой степени, что даже фельдшера не зовут. И вот на протяжении вот этого вот срока я сижу, ну, грубо говоря, я абсолютно никого не вижу, потому что карсера находится на таком, на отшибе, где, ну, в тупике, там никто даже не, не проходит мимо. И это такое, ну, это вот чувство одиночества, которое... Вот угнетает до такой степени, а если еще умножить это чувство одиночества на вот этот вот срок длительный, и в итоге получается, ну, получается очень морально тяжело. А потом, когда тебя вдруг выпускают после после полугодичного одиночного содержания и сажают в камеру, обязательно это это как традиция, это как ну та же система, по которой работает э, администрация, бросают обязательно в камеру таким к людям либо старшего возраста, которые, знаете, требовательные более к себе, вот, которые или, или же там любого другого возраста, но которые такие более активные. Дурачка, мы слышали, дурачка, дурачка, это несколько at不是. <subjects 1952> Потом, вот, вот, гуртовой так, гуртовой осужденный есть. Он, ну, что, что скрывать, что кривить душой, он э, сексуально озабоченный, то есть он да, Гомо Гомосексуалист. Об этом все знают, он этого не скрывает, собственно говоря. И вот меня, нормального человека с нормальной сексуальной ориентацией, садят к нему в камеру. Для чего? Непонятно для чего. Методы какие? Какие, какие? Какая это причина для этого? Я бы, отказываюсь. Да, Дмитрий, вот, хотелось бы вот уточнить, за что что все-таки в карцер посадили. Другие рассказывают, сейчас... что в карцер посадили то, что он там поздоровался. Другой там еще что-то. Я сейчас скажу. Вот, меня садят, э, точнее вот э, э, у меня заканчивается э, срок пребывания в карцере. Вот сегодня. Вы, э, по-моему, если не ошибаюсь, э, в 15:30. Например, 15 Проходят, э, в 15.30 приходят где-то в, в 16.05, например, на полчаса позже, и говорят мне, так, собирай вещи, а в карте, что вещей никаких нету. То есть это тоже такое, знаете, как издевательство звучит. Mm -hmm. Собирай вещи и едешь к грутовому. Я говорю, я не приеду Грутовому, я не буду с ним сидеть, этот человек, э, ну, я боюсь, там, да, например, ну... Может, я не боюсь, это не, не столь важно, но я это я объясняю, что я боюсь, что ну, он начнет ко мне приставать, например. Мало ли. А плюс еще ко всему, он еще ну, не совсем... Э, заключения по нему никакого, естественно, нету, потому что его никто просто не обследует. Я думаю, что если бы его обследовать, то там бы было заключение Психическое... о его психическом а отклонении. Вот, и я отказываюсь ехать, переезжать в Гуртовом. Я говорю, в любую другую камеру, пожалуйста, я еду. Нет, именно в эту камеру, именно в Гуртовом. Я отказываюсь ехать. Меня оставляют в том, в том же помещении, где я бывал только что 14 суток карцера. Там же, никуда не переводят. Просто отдают мне вещи мои, которые забрали. Проходит 10 дней. И, естественно, пишут на меня рапорт. Пишу право, відмовився від, від законних вимог представників адміністрації, естественно, во всіх рапортах. Якщо взяти там мільйон тих рапортів, які пишуть узявство, вони всі стандартні. Цитую. Засуджений, порушив вимоги так, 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 такого то такого-то положення, поводив себе грубо, висловлювався словами, які принижують честь та гідність. Негативно впливав на інших засуджених своєю, своєю поведінкою. На законні вимоги представників адміністрації не відреагував. От за оте, от, от, от за оте мене садять і на 8 суток, за те, що я відказався їхати в що не не вони... И, кстати, в ромах, в Существом. и там у них 4, 4, сколько человек, вот я не знаю, каким судом они признаны, меняемые, находятся на пожизненном заключении. Может, они уже в процессе, там с ума сошли? Ну, я не думаю. Часть какая-то, возможно, сошла с ума уже в процессе срока, но часть у малыш ⁇ изначально посажены на доверие. Дальше отвечаю на ваш вопрос. По поводу того, за что закрывают. Для вот, вот это вот 24-49 дело. Значит, суть дела такая. Да. Выхожу из карцера в пятницу. Меня садят к двум другим осужденным. И в воскресенье заказывают меня на переезд в камеру. Вот я только два дня как вышел из карцера. Естественно, ну, вещи я свои собираю. В тот, именно в тот, в тот раз я вынес вещи на коридор, поставил их возле камеры. Меня провели где-то за метров 20 от моих вещей, закрыли меня в баню, там тоже клетка, то есть я физически не мог свои вещи наблюдать. И проводят обыск моих личных вещей. То есть, ну, с ничего, просто так им захотелось. То есть, с оснований... Никто мне не объяснил почему, какие основания, то есть никто даже не, не собирался этого делать, да и оснований, собственно, никаких не было. Находят среди моих вещей в процессе обыска вот примерно такую бутылку, но только литровую бутылку с, рез... с прозорой речевиной, с резким запахом спирта, то есть самогонка, представляете? Я два дня, я вот настаиваю, я два дня как вышел только с Харцера, самодонку, литр. Ну, все, там, конечно же, сбежались все, какой это просто был, это первый случай на Изастове, за, за все его существа, ну, именно на секторе ДУ, э, обнаружили вот такое вот вещество. Естественно, проводят служебное расследование. Служебным расследованием подтверждаю, что да, действительно, я изготовил это, это, вещество с целью его самостоятельного употребления в дальнейшем. Но вот это дело 2449, Изяславский районный суд, судья король. Я, я этому судье в процессе и отводы писал, в общем, но он принял удовлетворительное решение. Этому делу. И признал, что что меня поместили в карцер картер, незакон самогона. Кстати, ну, самогон там был или нет, это тоже еще. Не факт. Я его не нюхал. Ну, сказали, что самогон. Сказали, да? что самогон, да. И отыграли отыграли очень красиво. Знаете, когда вот его понюхать. Ооо. Значит, телефон. Откуда он взялся? Самый первый вопрос. Ну откуда? на изятство может взяться телефон. Ну, только оперативник может пронести. Или кто-то руководитель или заместитель. Ни во время дисциплинарного э, производства, ни во время проведения служебного расследования, ни э, в суде первой инстанции вопрос о том, откуда он появился, то есть, ну, не откуда стоит. он появился, а, да, да. я, его, я никуда, э, ну, с, с сектора я никуда не выезжал. То есть, если он у меня обнаружен, то становится сразу вопрос, где я его взял, кто мне его принес. Тогда становится следующий вопрос. А тот, кто его принес, установлен или нет? Если не установлен, то тогда сразу откатываемся назад и опять же тот же вопрос возникает. Откуда же он тогда взялся? И вот за. Ну вот, вот такие вроде бы причины, да. Вроде бы серьезные, с одной стороны, но в то же дело, вот, э, изяславским, изяславская администрация не хватает, знаете, э, ну, просто, простыми словами говоря, ума не хватает, чтобы сделать все вот как-то красиво, чтобы оно ну, просто красиво выглядело. выглядело. Они э, лепят вот эту вот пулю, эту они пулю. думают, они в такой эйфории думают, вот, сейчас мы эту пулю как запустим а в итоге получается такой пшик. У вас перечень там за наручники, за что еще как бы у вас были судебные с ними? Самый больной вопрос на изяске это телефонные разговоры. Самый больной вопрос. Телефонные разговоры на изяске это уже тоже стабильная практика, это уже где-то на, на протяжении полутора лет она применяется значит телефонные разговоры дают в зависимости от по дня в недели в зависимости от того в какой камере ты находишься то есть за каждой камерой закреплен определенный там день недели то есть два дня точнее неделю. и вот эти два дня в неделю по 15 минут дают мобильный телефон стоят над душой вот прямо прямо вот так вот фактически над душой буквально выражается над душой когда ну, вот, когда просто звонишь там, близкому родному человеку и хочется ему ну, как-то как душу излить, чтобы ну, ну, хоть, хоть кому-то рассказать, там что-то вот может наболело, может тут что-то такое. Нет. А тут стоит... Ну, я не скрываю этого э, ни от кого, я считаю э, изяславскую администрацию врагом, врагом для себя. Это мой личный враг, который э, создает мне условия, в которых я находиться, ну, я не могу, мне тяжело, мне невыносимо тяжело находиться в этих условиях, которые не создаются именно администрацией. И создаются эти условия э, искусственно, искусственно. По собственной инициативе или может кто-то там сверху команду кто-то дает. Я, я этого не знаю, но я вижу это все на себе, я это все через себя пропускаю и ну, вот, вот так вот получается. Леденюк Виталий Николаевич, это опер. Подошел к кормушке, вот я, я напротив. Сижу, то есть я с глазка вижу кормушку его камеры. Он подходит с баллоном с газом открывает кормушку, засовывает вот трубку и а выпускает баллон в камеру. И кормушку закрывает. Окно на карцере размером 30 на 40 сантиметров. При этом оно не открывается полностью и щель примерно сантиметров 10. См. Вот такое вот окно. <coughs> вот. Трудно представить, что, что с этим человеком там творилось. Мне, ну, мне кажется, что он бы должен был бы какие-то подавать признаки жизни, но мне кажется, что он просто ну, потерял сознание этот момент. У них просто, просто вот садят к людям, и это искусственно, опять же таки это искусственно, специально делается. Люди несовместимы характером. И это, ну, знаете, это очевидно. Допустим, э, допустим, двух двух вспыльчивых людей посадить в одну камеру. Что из этого Конфликт. Конфликт. То есть садят, садят этих двух-трех людей вот, определенного характера, наперед, зная, ихню, зная их как личности, Несовместимости их садят в камеру для того, чтобы возник конфликт. Э, при этом тщательно наблюдают за этой камерой и ждут, когда этот конфликт э, все-таки случится. И вот э, у меня то же самое, есть куча целого взысканий где э, вот за такую вот ситуацию на меня, именно на меня, не на кого-то другого, без, без выяснения обстоятельств, без, без выяснения, кто инициатором конфликта послужил, просто накладывают на меня взыскание, потому что ну, я являюсь в данном случае предметом их внимания. Других, другие их не интересуют. Другие просто в их руках получились как инструмент ли? для достижения вот этой вот цели, чтобы да, меня... Да, да. Чтобы меня как-то задеть, как-то репрессировать, да. Понимаю.